Турция — это гигантское путешествие. В этой стране рельсы подгоняют впритык друг к другу, чтобы перебраться с одного континента на другой. Замечательно. Впервые еду на поезде по воде. Здесь путешествия долгие, но приятные. Шведский стол. Я проеду всю страну с запада Турции до границы с Ираном. С турками, разумеется. Поехали! Вперед! Под стук колес. Стамбул. Здесь начнется мое путешествие, и мне, разумеется, не терпится помчаться на вокзал. Мне нравится в поездках на поезде по Турции то, что если вы смогли приехать на вокзал заранее, у вас будет время зайти к цирюльнику. Это наслаждение. Обычно они рядом с перроном. Добрый день, красавица. Добрый день. Добрый день, месье. Настоящий цирюльник. Меня почему-то всегда завораживали цирюльники с такими ножами. Хотя меня пугают эти ножи. Незачем бояться. Нет ничего лучше такого лезвия. По сравнению с одноразовой бритвой, оно бреет чище и без раздражения. Тем более, что я меняю лезвие для каждого клиента. Так что бояться нечего. Вы гладкий. Люблю быть чисто выбритым. А я что-то зарос. Все сбрить? Да. Правда, что в Турции мода на усы? Все ходят с усами. Да, это наша традиция. Нет, мне лучше по-французски, без усов. Секундочку, тут надо аккуратно. Что вам больше всего нравится в вашей профессии? В чем удовольствие? Успевая их постричь? Секундочку, тут надо аккуратно. Стамбул, Алпуллу. Я решил отправиться в западную европейскую часть страны. Суббота, и в поезде царит расслабляющая атмосфера, вызывающая аппетит. Вкусно? Этот жест означает «хорошо». Надо показывать не так, а вот так. А это что такое? Откройте и попробуйте, сами увидите. Попробуйте, попробуйте. Легенькая. Это вкусно? Да, вкусно. Это популярная вещь в Турции. Ее часто едят? Да, всем нравится. Здесь очень популярная. Они бывают всех размеров. Летом дети едят их с мороженым, которое тает внутри. Им очень нравится. У нас это назвали бы сытным мучным продуктом. Куда едете? Вы
Знаете, мы во Франции всегда задаемся одним вопросом. Турки более западный народ или восточный? На самом деле турки не западный, не восточный народ. Впрочем, и не славянский. Мы посередине. Интересно, но турки никогда не будут полностью восточным народом или полностью западным. То есть не западным, не восточным. Но каким? Если бы вы могли определить турецкую душу, то какая она? Будет справедливо сказать, что мы разумная смесь двух сторон. От Востока мы взяли чувственность, а также кухню, поэзию и музыку. В свою очередь, с Запада мы взяли манеру одеваться и современную мысль, но сопротивляясь материалистическим идеям. Если подвести итог, вы взяли от Европы фасад, от Востока интерьер. Так? Мы не приемлем западный материализм. Мы считаем, что богатство внутри человека. Мы люди искренние. Искренность очень важна для турок. Мне кажется, что только здесь вы сможете встретить искреннее великодушие. Люди естественны, без задней мысли и с открытым сердцем. Вы считаете, что в Европе нет уже великодушных людей? Проблема Европы в том, что вы растеряли все семейные связи. Дети рано уходят из дому, зачастую не подают вестей о себе. Больше нет больших семей. Люди живут раздельно. Это порождено ритмом ваших больших городов, что, впрочем, начинает уже ощущаться и здесь, в Стамбуле. Знаете, для меня наш разговор был истинным удовольствием. Пожалуй, только здесь можно говорить с теми, кто знает обе культуры и видит, как они взаимно дополняют друг друга. Большое спасибо. Меня зовут Окан. Меня зовут Филипп. Филипп, спасибо. Вам спасибо. Я вышел прямо перед греческой границей. Мне стало любопытно, когда я узнал, что в этом регионе главным развлечением по выходным является борьба. Добрый день. Здравствуйте. Я ищу соревнования по борьбе. Это здесь? Да, здесь. Вернее, в соседнем городке. Синопли. Первый турнир сезона. Вот как? Это большое событие? Это борьба гюреш. А люди всегда приходят смотреть на борьбу. Любопытно. Все эти люди едут на борьбу? Да, все. Через 5 минут приедет автобус. Если хотите, поедем вместе. Нет смысла спрашивать, борец ли он. Сразу видно. Вы борец? Да, я понял. Он борец. А что вы льете на ваши штаны? Масло. Собственно, мы полностью натираем себя маслом. Тело, штаны, приспособления. А зачем смазывать маслом изнутри? Я обязан налить туда масло. Если не налью, не смогу надеть. Сухие они окажутся слишком в обтяжку. А если налить масло, то смогу их надеть. Замечательно. Мы покрываем тело маслом. Иногда выливаем до 8 литров. А почему вы надеваете такие длинные штаны? Нельзя бороться в спортивных трусах. Согласно исламу, мы должны прятать интимные части. Мужчины должны скрывать тело от колен до пупка. Борцы уважают эти правила. Гюреш — это национальный турецкий вид борьбы и религиозный праздник. Пророк Мухаммед сам был великим борцом. И сегодня мы боремся, беря с него пример. Религиозная вера — часть борьбы. Это одновременно культурное и
религиозная деятельность. Я уже не понимаю, где нахожусь. Такое впечатление, что я попал в античную Грецию во время Олимпийских игр и смотрю на битву колоссов. История этой борьбы в масле восходит к незапамятным временам и остается очень популярной в этом регионе Турции. Лучших борцов называют тут пехливанами, что означает «герой». Он врезал ему по затылку. Это плохо для позвоночника, нет? Условие простое. Нужно повалить соперника спиной на землю. А поскольку они скользкие от оливкового масла, то лучший способ схватить соперника – это вцепиться в его штаны. Видите, он захватил Дебола. Хочет опрокинуть его. Он победил? Точно? Браво! Поздравляю! Браво, Кара! Отлично сражался, ты лучший. Вы очень сильный, крепкий. Однако вы кажетесь вежливым и добрым. Это изменит ваш образ жизни? Сила приносит нам скромность. Нас все считают сильными людьми, но ты понимаешь, всегда найдется кто-то сильнее. Аллах всегда сильнее. Таков урок борьбы. Нужно оставаться скромным, несмотря на силу. Будь я таким же сильным, воспользовался бы этим, чтобы стать еще сильнее, покрасоваться. Почему вас это делает скромнее? Разумеется, есть борцы, которые иногда хвалятся, но я все оставляю внутри. На поле я борец, но в жизни я стеснителен. Смысл этого вида спорта в поиске скромности. Настоящий борец пахливан — это тот, кто смог управлять своим гневом и сохранил терпение. Огромное спасибо. Вы самый сильный. Спасибо. Вернусь на площадку. Покидая борцов, я думал о том, что у этой страны поразительная история. Стамбул на полпути между Западом и Востоком, между христианством и исламом, между Юлием Цезарем, Александром Македонским и монгольскими ордами. Эту историю здесь можно ощутить почти физически. Есть тут некая вибрация. Особенно в Стамбуле. Хочешь залезть? Привет! До свидания. До свидания. Осторожно. Они тут сумасшедшие. Вот что мне нравится в Стамбуле. Смотрите. Посмотрели направо, оп, и вы видите голубого цвета мечеть. Посмотрели налево, оп, собор Святой Софии. Хотя выглядит она несколько громоздко. Пожалуй, это мой любимый памятник с потрясающей историей. Сейчас Святая София похожа на мечеть. Изначально это христианский собор. Это был любимый проект императора Юстиниана в VI веке. Масштаб и величие ее были столь невероятны для того времени, что ходила легенда, будто ангел передал ее проект императору. Но главным образом 10 тысяч рабочих должны были построить храм за рекордно короткий срок. Всего полгода. Подумайте только, ее торжественно открыли в 537 году. Не знаю, можете ли вы представить себе, что означала эта стройка для той эпохи. Чудо инженерной мысли. Купол расположен на высоте 56 метров. И такое впечатление, что он плавает.
Дело в том, что не видно поддерживающих его пилонов. Они замаскированы в стенах. И отсюда возникает эффект воздушности, легкости. С ума сойти. Ведь до постройки собора Святого Петра в Риме это было самое большое христианское здание в мире. А в середине 15 века оно стало мечетью. Посмотрите сюда. Богоматерь с младенцем. Слева архангел Гавриил, а под ним огромный зеленый барельеф с именем Аллаха. Еще одна поразительная маленькая деталь. Посмотрите сюда. Это михраб, ниша, где молится имам. Хотя он расположен не по оси здания, видите, смещен от центра. Почему? Потому что михраб всегда направлен в сторону Мекки. Сегодня Святая София стала музеем, а напротив нее самая знаменитая мечеть Стамбула — Голубая мечеть. Ее по-прежнему посещают верующие, и скоро прозвучит призыв муэдзина к молитве. Мне всегда хотелось узнать, кто произносит этот призыв и почему он звучит с башни минарета. И сейчас я иду навстречу с муэдзином Голубой мечети. Добрый день. Здравствуйте, как поживаете? Отлично. Вы говорите по-английски? Да, говорю, отлично. Итак, вы муэдзин? Нет, я имам. А муэдзин призывает к намазу 5 раз в день. А сам имам руководит молитвами мусульман. Я молюсь и толкую священное писание верующим. А кто именно призывает к молитве? Сейчас почти час дня. Пора уже. Если нет муэдзина, имам призывает к намазу вместо него. Сегодня я один, поэтому сам призову верующих. Я могу посмотреть? Конечно. Вы знаете, многие стали мусульманами лишь потому, что их тронула мелодия и сила призыва. Текст призыва — азана. Он не меняется. Всегда читается по-арабски, вне зависимости от страны, где его произносят. Идемте. Я должен произнести азану менее чем через 2 минуты. Это минарет? Вход в минарет? Да, минарет. Раньше мы выходили на балкон, но теперь микрофоны внизу. Но главное находится внутри минарета. Вы волнуетесь перед призывом? Нет, напротив, я спокоен и безмятежен. Я совершу азану от имени Аллаха. Произнести его имя — это великая честь для меня. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Призыв имама смешивается с целым хором, потому что в Стамбуле более 3000 мечетей. Так что у города есть не только история и вибрация, но и звук. Они готовятся к своему первому путешествию.
и отправляются в путь. Дорога непростая, опасная и ежедневная. Это их дорога. Дорога в школу. Смотрите премьеру программы «Дорога в школу» на канале Travel Plus Adventure. Путешествие каждый день. Посреди Стамбула другой памятник – Босфор. Природная граница между Европой и Азией. Чтобы пересечь Босфор на поезде, есть два варианта. Сесть не на поезд, а на судно, как все остальные. Либо сесть на поезд на судне. Так что все просто. И паром перевезет вагоны на азиатскую сторону в нескольких минутах отсюда через Босфор. Жаль, что пассажирские поезда так уже не ходят. Зато я переплыву с товарником. Босфор в Стамбуле – артерия жизни. Бесчисленные паромы, которые здесь называют пароходами, беспрестанно перевозят пассажиров с европейского берега на азиатский. Учитывая транспортные суда, особенно танкеры с нефтью из Черного моря, это один из самых важных в мире морских маршрутов. Нужно уметь прицелиться. Правее. Чтобы так попасть, нужно быть гением маневра. До миллиметра. Итак. Там Азия. Оп, и я в Азии. И все. Стамбул, Кайсери. Я направляюсь в один из самых красивых регионов Турции – Каппадокию. 10 часов на поезде, и все средства хороши, чтобы убить время. Сидите, сидите. Во что играете? Футбол. Видеоигру. Футбол? А вы взяли билет к компьютеру? Нет. Кто выигрывает? Пока что ничья. 2-2. В поезде не так много людей. А почему вы сели на поезд? Ну, чтобы было время поиграть. Можно было бы, конечно, на автобусе. Но там скучно. Там нельзя играть. В автобусе нельзя играть? Почему нельзя? Слишком узко. Мы пытались, но это невозможно. Слишком много народу. Я почти весь мир объездил на поезде, и вы первый на планете, кто сел на поезд, чтобы сыграть в видеоигру. Пока что только этим мы можем заняться. Проводим чемпионат. Да? А я сейчас забил. Хорошо, не буду больше вас отвлекать. Хотя я смотрю, что не сильно вас отвлек. Нет, было приятно поболтать с вами. Не отвлекайтесь, я быстро проскочу перед экраном. Оп, спасибо.
Что это за система? Вижу мягкие тапочки. Какой миленький рисунок. Можно сесть рядом? Если хочешь. Я старая женщина, уже ничему тебя не научу. Только вязать умею. Вы вяжете одновременно 4 спицами. Это подвиг. Слушай, это же просто вязание. Я давно этим занимаюсь. Уже не обращаю внимания, пальцы сами работают. Как это устроено, можете объяснить? Вы создаете тапочку в трехмерном пространстве. Это трехмерный трикотаж. Я все просто делаю. Как всегда. Начинаешь с носка, а затем разматываешь всю шерсть. Я целый день этим занимаюсь. Затем продаю. Даже иностранцам продаю. Бывает и такое. Обалдеть. А сколько тапочек вяжете за день? На такую модель уходит 2 дня. Вы вяжете тапочки все время, целыми днями, неделями? Да, весь день. Днем, вечером. Иногда до полуночи. Не может быть. Вяжете тапочки даже до полуночи? Да, до полуночи. Не могу остановиться. Только я такие делаю. Молодежь нынче не занимается этим. Вязать традиционные тапочки долго и трудно. Если я прекращу, больше не будет таких тапочек. Я бы тебе их подарила, но еще не закончила. Очень любезно с вашей стороны, спасибо. Спасибо. Шведский стол. Вы все это съедите? Тут же так много? Дорога долгая. Я только чуть-чуть. Есть еще сливы. Это сливы? Странно, не догадался бы взять с собой сливы в поезд. Жесткие сливы. Мы едим их такими, кислыми. Но они незрелые. Да, но мы их едим так вот, незрелыми. Важная информация: в Турции едят незрелые сливы. И это смешит. А это оливки из моего сада. Должны быть вкусные. Моя свекровь приготовила. Очень вкусно. Я совершил набег на ваш пикник. А что еще есть в вашем магазине? Уже мало что осталось. Вот как? Мы все съели. Есть еще субери. Субери? Это такие блинчики, вкусные. Вы должны попробовать. Вы выбрали очень действенный способ. Некоторые, чтобы не скучать в поезде, берут книги, а вы набрали еды. Это так необычно. Мы уже прочитали все книги, а дорога долгая. Можно провести время за трапезой. Я люблю поесть. А почему вы не пойдете в вагон-ресторан? Вы решили не ходить туда? Нет, мы не пойдем. Мы здесь перекусим. Воспользуемся случаем. А в вагон-ресторан пойдем ужинать. Так это перед рестораном. Сначала съедим все это, затем пойдем в ресторан. Ясно. Я в восторге от вашей программы. Итак, я в Каппадокии. Давно уже хотел открыть этот удивительный край. Удивительный потому, что почва здесь состоит из очень нежной и рассыпчатой породы вулканического происхождения. Ветер и вода разрушали ее, создавая уникальные, неповторимые формы. Но самое удивительное то, что люди тоже рыли ее. Они выдолбили пещеры для беглецов, голубятни, молельни, жилища, и все это в течение веков. Некоторые места огромного размера. Целые деревни могли бы спрятаться в этих убежищах во время нападения. Христиане построили в горах церкви и монастыри. Такое впечатление, что передо мной подземный город.
Пейзаж нереальный, но по-прежнему живой. Посмотрите на это. Не знаю, где еще на планете увидишь такое. Это мир фей и эльфов. Даже не знаю. Добрый день. Здравствуйте. Здравствуйте, добро пожаловать. Я просто так зашел из чистого любопытства. Просто когда видишь подобное сооружение, сгораешь от желания зайти. Вы здесь живете? Да, заходите, если хотите. Спасибо, вы очень любезны. Прошу, сюда. Только надо снять обувь. Вот так. Прошу вас. А это что, гостиная? Да, гостиная. Тут замечательно, но не слишком ли влажно? Нет, если бы камень вырубили недавно, тогда было бы влажно. А этим камням 1500 лет, так что они сухие. Очуметь можно. Сколько лет этот дом принадлежит вашей семье? Я лично живу тут после пенсии. Стало быть, уже 25 лет. Хочется потрогать стены. Это ваш семейный дом? Он принадлежал моему тестю, отцу моей жены. Он купил его в 1957 году. Весь дом. 3 блока и землю вокруг. Сад, через который вы прошли. Сначала в этом доме делали вино. Смотри, за этим ковром есть чан. В него бросали виноград и извлекали сок. Здесь наши предки делали патоку и вино. Значит, вы настоящая подлинная семья из Каппадокии, потому что здесь разводили виноград веками. Да, верно, всегда. Кстати, моя фамилия означает «крестьянин». Меня зовут Хасан Чивче. Хасан Чивче. А я Филипп. Филипп. Филлипс. Нет, не так. Филипп. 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 Да. Мне нравится ваш дом. Опасные переходы. Тут повсюду помещения. Колоссально. Тут может разместиться семья из 50 человек. Может разместиться, да. Любой мальчишка мечтал бы о таком доме. Тут туалет. В гроте. Если тронуть рукой, тут все сыплется. Много пыли. Ну да, есть немного. Зато не банально. Ты это видишь в первый раз, а для нас это повседневность. Прекрасный дом. Если нужна еще одна комната для новорожденного, гостей, прорубаешь дырку в скале. Это дедовские виноградники в Каппадокии? Здесь выращивают виноград уже 1200 лет. Первую лозу посадили христиане. Вероятно, здесь, в доме, они разливали вино между всеми перед мессой. Видите? Вон ту дыру с украшениями. Когда-то там была голубятня. С другой стороны, внутри, церковь с фресками. Сзади церковь? Да, сзади церковь. Вон там. Правда? А можно взглянуть? Да, пойдем. Поразительное место. Это живопись какой эпохи? Просто восхитительно. Трудно сказать. Лично я не знаю точную датировку. Но говорят, что это фрески 12-13 века.
Вот здесь крестили. Тут был столик. Алтарь, куда можно положить священное писание. Священник стоял вот здесь и мог читать тексты. Выполнял свои функции. Наверное, вот тут стоял. Видите? Дева Мария. Понимаете, странно жить в доме с таким прекрасно сохранившимся помещением. Волнительно иметь небольшую церковь с другой стороны дома. Мы любим ее, ухаживаем. Мы не хотим, чтобы она разрушилась. Поставили дверь, запоры. Для нас это вроде сокровища. У меня есть небольшая проблема с кофе по-турецки. Признаю. После него рот полон зерен, потому что они смешиваются, когда его варишь. Тогда процеди через сито. Просто все знают, что кофе по-турецки не пьют до дна. Понятно, не пить до дна. Но часто кофе по-турецки – это один осадок, в котором только зерна. В чашке все смешано. Не надо смешивать в чашке. И прежде чем пить, дай отстояться. Я не знал этого. Выпил много кофе по-турецки, взбалтывая чашку, а потом все зубы в осадке. Действительно, ни одно зернышко не плавает. Просто идеальный. Теперь я понял. А когда выпьешь, переверни чашку. И дай остыть. Прочтем твое будущее. Но делая это, передавай свои мысли гуще. Вы умеете разгадывать будущее по кофейной гуще? Да, она часто это делала, хотя день на день не задается. Хочешь? Ладно, сейчас расскажу. О, у тебя тяжело на сердце. Плохое начало. Какая смесь. Много дорог, много троп. Потому что я постоянно путешествую. Посетил много стран. Да, но тебя еще ждет долгая дорога. Да? Хорошо, что я к вам зашел. Это тебе будет дорого стоить. Как вы можете объяснить, что жизнь здесь прекрасна? Позитивно. Не знаю, как это объяснить, но я считаю, что тут хорошая энергетика, прекрасная среда, природа, камни. Наверняка что-то такое заложено в эти камни. Когда живешь здесь, чувствуешь полную свободу. Ощущаешь пространство вокруг себя. Чувствуешь себя живым. Ты находишься в симбиозе со всем, что тебя окружает. Мне кажется, что этот дом взял вас на руки. Так же, как вы, я уверен, готовы взять на руки любого. А мы готовы заключить вас в объятия. Такова наша натура. Такое гостеприимство в нашей культуре. Оно течет в наших венах. Знаете понятие «делиться». Мы готовы делиться со всеми. Мы делимся со всем миром. Я с удовольствием провел с вами время. Такое счастье. Я, с сожалением, покинул этот счастливый дом. Это одно из тех мест, где, возможно, я бы хотел вырасти. Но пора снова в путь. Я слышал, что на востоке Турции, на курдских территориях, есть поезд, который идет до Ирана мимо озера, в местах, которые редко посещают туристы. Обожаю, когда поезда решают за меня и везут в те места, куда я бы никогда не поехал сам. И вот я оказался на вокзале в небольшом курдском городке Муш. Добрый день. Добрый. Где остановится поезд на Иран? Там? Путь А. Стойте тут и ждите. Он немного опаздывает? Да, возможно, он с опозданием вышел из Анкары. Придется подождать. В любом случае, он остановится, потому что вы стоите на перроне.
Насколько он опаздывает? Больше, чем на 3 часа. На 3 часа? Ладно. Это нормально? Хорошо. Не буду скрывать, привычка ждать поезд на вокзалах в глуши – забавная штука, потому что вокруг кипит жизнь. Однако прождать в одиночестве 3 часа… Долгий отпуск – это трата сил, времени и денег. Как можно получить от него удовольствие, если ты потом неделями приходишь в себя? Не хочу, так посмотрим все за 48 часов. Я, Ричард Аюади, назначен вам в помощь в это новое путешествие. Это будут выходные без пощады. Смотрите премьеру программы «Выходные без пощады» на канале Travel Plus Adventure. Команда дайверов отправляется в подводное путешествие. Чтобы показать вам самые удивительные моменты жизни океана. Они помогут отыскать редких морских обитателей